песнях я дурной рассказчик, а в стихах я сам собой. Я в стихах как будто мальчик в пруд холодный с головой. Я в стихах как будто в тройке, быстро еду зимним лесом, или словно я на мойке мою тачку с интересом. Мысль моя тревожно скачет. Успеваю еле-еле, вроде только-только начал, а финал уже на деле. Мне стихов размер понятен. Нет в моих стихах размера. Холст и много разных пятен. Вот строка совсем немного больше, кстати, для примера. Так свободно мне в стихах, так тихо. Иногда мне кажется, я дома. Но порой слова как будто вихрь, не хотят ложиться по-другому. И уже не ты, а кто-то пишет, просто твое тело — проводник. Оно ходит, курит, нервно дышит, а потом забудет этот миг. И вокруг все скажут: «Вот так автор!» И прочтут до дыр, открывши рот. Только этот автор знает правду, поместив себя на разворот. Только чтоб вы знали, это просто только когда в книжечке лежит. Мой блокнот хоть маленького роста, но боец и пулями прошит. В нем идет война за каждый росчерк. И таких солдат у нас немало. Я строчу очередями, и мой почерк далеко по свету раскидало. Многие блокноты пропадают. Сам теряю, будто в наваждении. Так стихи мои тихонько тают в этом хаотическом движении. Мне их жалко. Мне их так не жалко. Я же их писал не для кого-то. Кофе, сигареты, зажигалка — это отдых мой, конечно, не работа. Только в некоторых блокнотах были люди, а в других — мои воспоминания. Жалко то, что этого не будет, и жалею новые заранее. Мои стихи нелепы, без сомнения. Мои стихи прекрасны, тем не менее. Я знаю, слишком мало гения. Но вот вопрос забвения решают поколения, но даже их решения не сядут пусть на шею мне. В стихах я чувствую свободу, в стихах я чувствую мечту, в стихах я чувствую природу, ну а в природе — красоту. А в красоту привык влюбляться, здесь не продашься по рублю. Скажу, мне нечего стесняться. Мои стихи, я вас люблю.